Господне, Боже, найдайкою, шепча в дороге ты или медведей сторонясь, и Гоев хабадник шел на Сахалин. На Сахалине Рабинович сидел в остроге пятый год за то, что новый мир построить. Учил трудящийся народ, и вот Любавический ребе послал гонца на Сахалин помочь еврею, где б тот не был, исполнить заповедь Филин. Кругом бушует непогода, конец идет тропой лесной, одолевая реки бродом, справляя шабы под сосной. Вот он добрался до острога, а Рабинович и не рад, товарищ я. Не верю в Бога, а верю в пролетариат. Прошу, прошу тебя, приятель, исполни заповедь Филин за эту митву в Петрограде. Ребе брошен в Равелин. Томился ребе в каземате, но не боялся никого, ни палачей, ни супостатов, а только Бога одного. Глумится злобно власть земная, гнетут цари людей труда, лишь тот, кто митву не исполняет, рабом не будет никогда.